своих соцсетях уж год слышно беспрерывный код. Друзья перестали давно ставить лайки и ждут, когда он умрет. Пятница вечер клуб, шепот манящих губ. Но бросив подружек, я еду домой, скучает друг маленький мой. Но еду к коту я домой, тоскует друг маленький мой. Но еду к коту я домой, мне не нужна независимость. Мне в радость кота зависимость. Мама, ситуация крайне проста. Твой сын очень плотно подсел на кота. От этого не избавиться, но мне это даже нравится. Мама, должна ты меня понять, у тебя у самой их пять. Я потерял независимость, у меня кота зависимость. Котик, котейка, коте, кота. Мама, твой сын, котаман.